Благодатное время. Смотрю по утрам, широкие крылья зари розовеют, маковка купола крест, непрекаянный храм, перевалочные базы для птиц суховеев. На небо смотрю, запрокину свою заземленность. Перо пролетающей птицы нашел возле церкви. Крапива красуется в рост у раскидистых кленов, как будто не люди здесь жили, а черви. Коротенькой жизнью они дорожить не умели, ушли, растворилось не бывшее их житие. Проржавленный остов деревни маячит на меле, веселье молекул российских, безмерно их питье. Божественным чудом природы девицы не знали, хотя по сезонам оно наплывало не тайно. Плодили пропойцы отступников гнусных каналий, иуды шептались и правил воинственный Каин. Вот тут я и рось одичалой ранеткой колючей, со скрипом до нужной кондиции сам доходил. К основе евангельской кучи селечной и лучшей, среди ароматов наитий безбожным вождям не кадил. Законом была неподкупная совесть зачатки, стыдобушкой горькой не слопала водим весной. Служил на Амуре, качала трясущей Камчаткой, легко мог сглотнуть, подавившись партийным билетом блесной. Корабль развернула у пирса незримым течением, когда Иегова сам Библию мне подарил. Никто из рожденных остаться не может ничейным. Смеется еще грудничком или плачет предсмертно старик. Прогнозы о скорости ветра пророчат, разорваны в клочья картины лазоревой тучи. Воет мою биографию, рожицу корчит, будильник поутру трясется в подучий. Мое благодатное время, целую следы, столкнулся я с ними над черепи страшной Голгофы, и храмы невечные к истокам уходят потоки воды, во свете Христовом иное, в анфас, да и в профиль. 15 июня 2004 года.